Всем здравствуйте, дамы и господа. И сегодня я вам покажу, как развести костер в лесу всего лишь с одной спичкой. Для этого вам понадобится хотя бы ключи или что-нибудь острое. Берем, находим березу потолще. Я начинаю прямо вот так вот скоблить, чтобы раскоблить эту кору. Берем, подцепляем и собираем вот такие вот кусочки березовой коры. Дальше мы находим вот такие вот сухие ветки, которые ломаются с полнажатия руки. Сначала мы укладываем березовую кору, потом сверху на нее аккуратно кладем вот так вот палочки. Укладываем их как бы пирамидкой вот так вот. Много не класть сразу, вот понемножку. Берем нашу спичку, аккуратно поджигаем, чтобы не сломать. Поджигаем кору. Со всех сторон можно. И вот у нас начинает гореть.